Зарабатываю сетевым на Дом у моря, день пятый. Почему именно эта компания? Я мог выбрать любую, был в топе, меня звали везде. Но я насмотрелся. Люди строили годами, потом компания меняла правила и все в мусорку. Больше так не хочу. Оборот 4 миллиарда евро. В 10 раз больше, чем у тех, кого вы знаете. 45 стран. Своя фабрика в Германии. Фарм лицензия. 70 патентов. 150 ученых. Сотрудничество с Государственным институтом Люксембурга. 77 олимпийских медалей в 2024 году. У этих ребят допинг-тест после каждого старта. Маркетинг утвержден судом. Почему не слышал? Потому что рынок СНГ пустой. 7 марта только открывается Казахстан. Официально. Это не минус, это окно, которое с каждым днем закрывается.